Доброго времени суток, друзья! Вас приветствует канал Светлое Будущее Даниил. Вот. Рад, что у нас количество на канале подписчиков все больше и больше увеличивается. Вот. Сегодня чудесный день. Сегодня осенний день. 5 декабря сегодня, да, то есть уже наступила осень. То есть вот уж сколько было лета, сколько было тепла, но любое время, любое время пора года она сменяется другой порой, как это ни странно, да. Вот. Сегодня у нас тема интересная, у нас сегодня ответы на вопросы. Вот. Мне позвонил как-то один знакомый, вот, кстати, был курьезный случай. Я говорю, слушай, говорит, ну мне говорит, нужна правовая поддержка, я хочу у тебя совета спросить. Я говорю, ну давай, говорю, спрашивай свой совет, он говорит, ну ты знаешь, можно, есть там универсальная статья, по-моему, статья 4, пункт 2, вот она универсальная, которую вот если говоришь, то никто не мобилизирует. Mm -hmm. Но ну, я уже думаю, знаете, как пошутить. А я говорю, ты як будешь сказать, як особа, особо, как людина, в каком статусе. Он говорит, там ну, мне все равно говорит, мне просто интересно, вот эта статья есть или ее нету. Ну я говорю, ну вообще-то есть, да, действительно, стаття, і там вказано, хто конкретно підлягає мобілізації, да? Тож, е-е, і там нету громадянина, да? Тож там не громадянина, людини немає, е-е, э, України немає, ні людини. Ну от, я говорю, ну в Рівне є така стаття, е-е, э, он говорить, ти можеш її на Viber скинути на Telegram. Ну, говорю, на Telegram э, кабернерно не получится скинути, потому що я тороплюсь. е э, я тебе просто давай продиктую, ти її запишеш, чи сам найдеш. Ой, ну не знаю, мені часу не нету. А ты этот консультировать можешь? Я говорю могу консультировать. Он говорит, ну говорит, э, э, как это сделать? Я говорю, ну приезжай, э, договоримся про встречу, встретимся там за чашкой чая и, и задашь вопросы, я тебе проконсультирую. А он говорит, ты знаешь, говорит, я не приеду. А я говорю, а чё, Почему ты не приедешь? Ну у меня нет на это времени. Вот. Э, поэтому так. Я говорю, но ну, если нет времени, то зачем вообще в сути тогда задавать такой вопрос? Ну, я не знаю, я, я хочу проконсультироваться, мне вопрос решить. Ну, и он, видно, решил меня добить уже конкретно. И он говорит, слушай, говорит, ну, говорит, ты же мне этот, конституцию, как, благословишь меня? Ну, видно, может, человек верующий, я же понимаю, ну, говорит, конституцию благословишь? Я говорю, а как это благословишь? Ну, типа, подгонишь и там статьи нарисуешь, которые самые основные. Я говорю, конечно, я все понимаю, говорю, но это этот. Э, нет, говорю, Конституция, Конституция не, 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 не благословлю Конституцией. Вот. Хочешь, говорю, ну, как бы приедь в магазин, 80 гривен стоит, купи себе Конституцию. Вот, приедешь, ладно, я приедешь ко мне, встретимся, и я тебе подчеркиваю те статьи, которые там в Конституции надо, да? Вот. Ну, вот такой сегодня был диалог. Э, как бы я никого, ну, я понимаю, что люди разные. Вот. И как никого не критикую, ведь основной закон дал гласит не критикуй, да, один из 12 законов дал, говорит, не, не критикуй. Вот поэтому я никого не критикую, я просто рассказываю интересную историю. Вот. Ну, что я хочу сказать, уважаемые друзья, подписчики, да, то есть бывают в жизни вопросы, которые нам кто-то может помочь, да, то есть, ну, как консультанты, как э, наставники, как менторы, да, то есть. Но это не значит, что все вопросы будут решаться за нас. Вот. И все равно, как, какой бы ни был бы человек, э, все равно, все равно, часть вопросов ему придется решать самому. Вот. Как бы это ни было, да, то есть, как бы мы не хотели уйти от, от своей там тхармы или кармы, от своего пути, э, который нам надо пройти, но сколько бы у нас не было учителей, Сколько бы у нас не было тренеров, все равно нам придется какую-то часть вопросов проходить, решать, то есть задумываться над чем-то. Да? Вот. Поэтому я к тому, что хороший человек, он всегда подскажет, он всегда скажет там какую статью. Но если вы не будете вникать в суть, если вы сами не будете что-то делать, делать шаги навстречу, то за вас... Конституция сама себя не прочитает. Вот. В этом как бы и суть вопроса, да? Вот. ну тем не менее, пишите ваши комментарии в том плане, что вас интересует. То есть, если у вас какие-то вопросы, я постараюсь в своем видео ответить на ваши вопросы. То есть, и что же все-таки вас может интересовать? Я знаю, сейчас вопросы очень актуальные. Актуальные то, что вот я видел видео, кстати, какая-то, видно, или пьянка была, или что-то, и три мужика, по-моему, там сидели за столом. Это вот на видео видел. И тут пришли какой-то вот, ну, соответственно, люди в черном и в зеленом, да, то есть в военной форме пришли. И я смотрю, уже женщина там какая-то снимает, там собутыльники сидят, и видно, но ну, они уже без него там выпивают, когда его вяжут, да. И его стульчик вот так символически перевернули, да, что типа тут уже никто не сидит. А того мужика там с хрипом, с храпом, то есть его повязали, ему руки ломают. Ну и женщина там снимает и говорит: ну, что вы делаете? Зачем вы его вяжете? Отпустите руки, пусть он вам там цепится руками что-то, да. Вот. Но и с заключается, что вы знаете, есть две категории людей есть волки и есть братья, да? То есть вот две категории людей, в принципе. Вот первая категория это волки, да? Так вот, что, что делают волки? Вот вы сидели с ним, вы с ним выпивали, да? Вы с ним там накатывали, да? Вы с ним там пиво это пили, да? И тут пришли, его вяжут, и вы убираете его стул, да? То есть, чтобы он не сел уже с вами. Вместо того, чтобы прийти, вместо того, чтобы встать и начать защищать его права, то есть, общаться, э, на каких основаниях, э, кто они такие вообще, какие у них полноважности, чтобы все это сделать, злочин. Да? Вы сели, вы просто убрали его стул и сидите дальше и выпиваете э, только уже без него, да? А при вас его вяжут, да? Ублюдки. Да. Вот. Так вы что думаете, что к вам это не придет? Так вот, я хочу сказать, что всех кто волки, всех кто живут по волчьим, э, волчьим законам и кто живет э, человек человеку-волк, да. Те, те рано или поздно встретят свою участь. Те гигиены съедят. И гигиены, и карма, и все, что хочешь, да? Вот. И когда мы живем по волчи, то и гибнем по волчи. И вяжут нас тоже как волков. Причем не просто как волков достойный, да? Потому что достойный волк, он не будет, он всегда заступится за своих собратьев, за свою стаю, за свою волчицу, да? да. А вяжут как позорных собак. Вот. И это, это очень... Дичь. Ну, можно и так сказать, как, как дичь, да. И вот э, оператор, кстати, вот сейчас добавляет свои комментарии. А, дич да. дичь! Да, да, у нас будет смотреть около 10 тысяч человек. Ну, это минимально. Да, вот, поэтому, видите, у нас сегодня хороший оператор. Вот, позитивный, настроенный на успех, на развитие. Вот, поэтому я к чему говорю, что э, есть люди, которые живут по волчи, а я бы сказал так, не по волчи, а по псячи, по собачи. Их вяжут как псов. Вот. И есть люди, которые живут как братья. Да? И вот нам нужно понять, что мы должны жить не человек-чеку-волк, -человек а человек-чеку-брат. -человек вот. И когда мы э, думаем, что когда, э, если кого-то кугость по небольевич, кого-то кого кого ломает, кого-то пытается э, здесь иметь какие-то незаконные дии, да, и, и, вы, и вы просто проходите мимо и говорите, ну это же меня не касается, это же его касается, это же его проблемы. Мы их это Вот. А получается так, что, а потом вы думаете, а что ко мне, а что у меня что-то происходит, что меня за углом встретили какие-то люди в каких-то формах, да, почему так происходит. И еще что-то, наручники какие-то достают, или еще что-то, или на капот ложат, да. Почему так, мои права? Почему? Вот это решается. вопрос. Это вопрос нужно себе задать. Это вопрос в первую очередь нужно задать себе. И э, вы знаете, ну закон равновесия говорит так, что все, что происходит в нашем мире, оно происходит как и как причина, но скорее как следствие. То есть это причина-следственная связь. И все, что вы имеете сегодня, это следствие того, это следствие вашего выбора э, и ваших мыслей, которые вы делали вчера. Вот, поэтому вот э, я обзываю к тому, чтобы быть осознанным э, И еще раз повторяю, я уже много раз повторял, что вы хотите, мы говорим, мы живем в демократичном обществе, да? Так и что такое демократия? Демократия, это что такое? Это да, когда вот, демон, оператор демон правит кратом. Ну вот видите, оператор говорит, демон правит кратом, да? Это да, когда общество, ну все это такое понятия, когда типа там якобы типа, что-то выбирает, ну, але если разобраться во всем этом, термине, это такой демон правит демократия. Вы знаете, может демон чем-то и правит, и скорее всего демон может входить в какие-то личности и направлять их явно не благим намерением. Вот поэтому я сегодня поставил свечу, чтобы очистить наше пространство от всякого воздействия, и, и, и демонического, и Всегда темного. Дичь. Ну, если можно и так сказать. Э, вообще есть разные Вот демоны это если человек отправит демон, если человек пускает через какое-то поведение, через наркотики, через алкоголь демона, то он уже не, не хозяин себе, он уже раб вот этой сущности, он раб. И мы говорим, хихи, -хи, ха, ха там демоны, а ведь это не смешно. И если посмотреть, если мы хотя бы на миг отвернемся от своих айфонов, от своего мирского сонма, от своих гаджетов, и начнем больше, больше слышать себя, то мы начнем ощущать, что э, это не смешно. Да? И вот эти все демонические влияния, это тоже э, доля в, этом есть. И да. есть, что она присутствует в, нашей, нашем бытие. И поэтому хотим мы этого, не хотим. Мы говорим, нам духовность не нужна, нам практики не нужны, нам дайте гаджеты, дайте iPhone, дайте нам TikTok поклацать. Но это не освобождает от того, что вы будете участником духовного процесса. И процесс глобальный. Вот. Поэтому благодарю, что напомнил насчет демонических основ. Ну, не основ, а демонического вообще влияния. Да? Потому что все-таки живем мы к свету, и э, само, э, с, сами мы пришли сюда не для того, чтобы рунуть э, в, э, в темном, демоническом или каком-то там э, сущностном сонме. Да? Мы пришли для того, чтобы расти, развиваться, mm. чтобы стремиться к свету. Но без тьмы свет не может развиваться. Да. Вот, если мы сильно уходим в свет, если мы себя гладим по головке, да, мы такие да, да. все светленькие, все пушистенькие, у нас только свет, и мы вообще все зайчики миленькие, да? то поверьте, в этом зайчике крой, может крыться серьезный э, гремль, Серьезная если дичь. это так называть. Ну, на корабле. Что... Надо хоть статьи опираться хотя бы примерно. Ага, хорошо, да, благодарю за вопрос. Вот э, очень хорошо у нас сейчас встреча. Итак, э, э, ну, насчет этого понятно. Смотрите, я хочу сказать, что э, первое, что вы должны осознать, кто вы, да, э, тварь ли вы, дрожащий ли право имеете, да, э, вот. Потому что если вы тварь ну, это как литературный слово, да, и ничего, то есть мы твари, там, коты, коровы, твари, то, ну, значит, вам нужно понимать, что вам нужно как защищать по-своему, да, свои права. Если вы не тварь, если вы право имеете, то, соответственно, вам нужно тогда осознавать и знать свои права. Вот, я сказал Ричард Бах, он сказал так, что пока вы не заявите о своих правах, у вас их просто нет, да? То есть у нас действует заявительное право, у нас действует в основном римское право, да, то есть э, и для них, для них, и морское тоже, да. Но для них э, к римского права вполне приемлемо, да. Вы говорите, я дию за римским правом, да, то -то. Вот. вот. Первое, что що... два слова, которые вам нужно выучить наизусть, При общенні з будь-якими органами, структурами, да, людьми, які там чи посадові особи, скаже так, ну, як називаю особи зобов'язані на виконання повноважень, повноважене виконання зобов'язань перед вами, як перед людиною. Якщо ви себе усвідомлюєте не як тварюка, а як людина, не як якась там папірчик, якому записані, да, тобто що. Це id картка НН це ж запис на папірчику. Це, а не, що? Є що це не є ви. Це не я. Це, це не ви. У мене ж є паспорт. Так, Це Це палета бумага. Дивіться, це є запис про те, що ви не як, ви, е, як, багато як багато ви ліквідовані, а є папірчик, і ви є цей папірчик. От що таке запис в цих реєстрах? Да? Так, в кажуть, як щоб я витеривав свій паспорт За, завжди. Вам треба знайти себе спочатку, інше приложиться. От у нас сьогодні оператор гарний настрій. Значить, дивіться. Перше, два слова, які треба запам'ятати. Перше це підстави, тобто, які підстави у вас для перевірки документів. Да? Навіть якщо ви дієте в рамках фізичної особи. Вони кажуть, що я там людина, я фізична особа, я дію, моє життя, це my, rules, my life, да? Моє життя купап, е Мої, мої, мої кольоси це національна поліція, закон збірних законів. Да? то Тут є стаття 31. Так, зараз зараз. Е, статті 31, е, і тут е, написано, що превентивні, е, превентивні поліцейські заходи. Да? І тут може написано, що поліція може застосувати такі превентивні заходи. І смотрите, е, наголошую відразу: я зараз кажу як особа. Я кажу навіть не як в статусі людини, як особа. Да? Перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу. Е, вимога залишити місце обмеження доступу до визначеної території, ну і так далі. Тут е, застосування, е, застосування технічних приладів технічних засобів що мають функції фото і кінозйомки відеозапису, засобів фото, і кінозйомки відеозапису, е, поліцейське піклування. Можуть сказати, Перед тим як застосувати мене перевірку документів. Будь ласка, Такое. застосуйте до мене поліцейське піклування. піклування. <с1> <гум> <гум> тобто попікуйтесь про мене. За... Можете, можете пелюшки, можете принести мене якийсь чаєм, кавою. Так. так. Uh, от, uh, uh, що дуже добре. Я за так вийшов, так, да? що от присяка піклування. Да. Попеклуйтесь про мене, так, пане да, <гум> полицейский. <гум> так, так, так. Как это, так, как в индийском фильме. Дядюшка полицейский, <гум> дядюшка полицейский. Да. Ну, помоги. Да. От. Але е, в пункті другому тут вказано, що під час проведення превентивних за поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування на неї превентивних заходів, а також довести до відома нормативи праві акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Тобто, е, коли вас хтось зупиняє, начебто в е, чорній формі, ага. от. то вам треба спочатку е, все ж таки які підстави для зупинки. Да? От, е, відповідно, що е, е, вони кажуть, ну там у періоді дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи, чоловічої статі віком від 80 до 60 років, прийняв на неї облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, який дає можливість поліцейським прочитати та зафіксувати дані що містяться в документах. От. Е, вони кажуть цей, але. Цей пункт він не є підставою для зупинки та перевірки документів. Це є е, дія, підста... що поліцейський має право провести, але це не значить, що це є підстава для зупинки та перевірки. Тому повертаємося до перших шести пунктів е, стаття 32. так? Так. Де чітко вказано, е, як е, поліцейський може перевіряти документи. так? І тут е, написано, що е, поліцейський має право вимагати в особи, прияв на неї документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що місце в документах у таких випадках. Перше, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки, особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для отримання військовополонених. Вот. Ну... То есть, что это значит? Это значит, это значит, что, если они говорят, ну.